Также мне нравится, когда российская пропаганда страждает и нее, особенно, когда все идет не по ихнему плану. Если подвести итоги саммита, который анонсировали как саммит, который может закончиться развалом альянса, то вот как подвести? Что случилось из того, что боялись, что не состоялось и как вел себя Трамп? Ну, Альянс, як ми бачимо, не розвалився. Саміт НАТО вже давно закінчився, а істерика на болотах ні. Бо Альянс не розвалився, а світові лідери ще й заявили, що будуть і далі підтримувати Україну. Тож дивіться, як тепер розпирає від люті Соловйова. Тому надо наносити удари по території країн НАТО. Поки вони не в стані нам ответить, поки у них нет можливості. нанести по нам удар, равный нашей силе. Пока они понимают, что они будут стерты с лица земли, они поймут только тогда, когда почувствуют нашу волю к победе. Она проявляется в уничтожении инфраструктуры военно-технической, работающей против интереса России, находящейся на территории стран НАТО. Вітаю, друзі! Це ваша улюблена рубрика обережно зомбоящик. І я, Анастасія Норіцина. Як кремлівські роти коментують гайський саміт НАТО та через що Путін наїхав на Трампа? Розповім у цьому випуску. Але ви спочатку підпишіться на цей канал, а також мій особистий. Ставте вподобайки та коментарі, аби більше людей побачили увесь абсурд російського телебачення. Погнали. Президент США Дональд Трамп только что заявил, что планирует позвонить Путину, отвечая на вопрос, как прошла встреча с Зеленским, о которой тот мечтал последние месяцы. Трамп заявил, что не обсуждал с ним прекращение огня, а просто хотел посмотреть, как у него дела. Сама встреча продолжалась 40 минут, без журналистов, видимо, чтобы не позорить Зеленского. Больше подробностей нет. Сам Трамп только что заявил, что его обещание закончить украинский конфликт за 24 часа ⁇ это сарказм. Саму войну он назвал очень сложной. Насправді не знаю, чи то костюм спрацював, чи просто Трамп прокинувся з цієї ноги, але саміт у Газі пройшов для України непогано. Ну, по перше, Трамп зустрівся із Зеленським. Я вважаю, що це вже успіх. А по-друге, добре, що вони не посварилися. Ба Більше американський лідер ще й похвалив українського. У мене була хороша зустріч з Зеленським. у мене було багато хороших зустрічей з многими лідерами. но он ведет храбрую битву. Это тяжелая битва. Россияне очень серьезно воспринимали результаты этого саммита, и теперь они глубоко засмучены. Я бы даже сказала, что они, извините, застяли. Ну вот, собрались в ГАГе страны НАТО, лидеры, беседуют. Что вы увидели? Все-таки войной пахнет с их стороны? Ведь это же Ой, важнейшая даже... база, да? да? Я хочу сказать, Лично я очень серьезно воспринимаю итоги этого саммита НАТО. Я не разделяю точку зрения на смешек, разговоры о расколе и так далее. Я бы, честно говоря, так не радовался той ситуации, когда он их всех вот так вот здесь выставил. Потому что Трамп, он э, такой вот очень ветреный, такой эмоциональный. И неизвестно, кто завтра окажется около его уха и кто ему что напоет. І як зміниться може, його міння? І в этом треба бути очень акуратним, тому що він построил під себе, так як даже у Байдена не было всю Європу. Риторика американського президента щодо нашого справді відчутно змінилася. Трамп і Зеленський розмовляли приблизно 40-50 хвилин, і за підсумками обидва учасники цієї розмови відгукнулися про неї позитивно. Трамп назвав нашого лідера. Увага дуже милим. Ви щойно мали зустріч з президентом Зеленським. Щоб говорювали ви якесь припинення вогню у цій російської ні, ні, Я просто я хотів дізнатися, як у нього справи. Він був дуже милим насправді. У нас були трохи важкі часи, але інколи він був не міг бути приємнішим. Я думаю, він хотів би, щоб це закінчилося. Я дійсно так думаю. Я взяв із зустрічі. Він у дійсності був дуже приємний. А ще він назвав хоробрими та сміливими нас з вами, українців. І від цього росіян взагалі поплавило. Подивіться, це хоробрі люди, які борються. А чому він так висловився? Бо під час розмови Зеленський показав Трампу реальну ситуацію на полі бою, яка демонструє, що успіхи росіян сильно перебільшені їхньою пропагандою. І тепер кремлівські роти почали кричати, що брехні з їхнього боку потрібно ще більше. Нам розказували, що Америка більше не допомагає Україні. Трамп на друг не переварює Зеленського по факту. Они встречаются. Вот Трамп Украину больше не поддерживает. США, Украину больше не поддерживает. А разведданные продолжают поставляться. А, а транспортные самолеты американские продолжают в Польшу прилетать и привозить какие-то грузы. И все это и дальше работает. Сотрудники ЦРУ как бегали по Киеву и влияли на определенные решения, так и влияют. Как-то ничего не поменялось. А Украина-то не проиграла. Они почему молодцы? Они устояли. Их не захватили, хотя никто такой цели не ставил. Но информационно говорит, их не захватили, они устояли, они могут дальше. Они еще, смотрите, способны на дерзкие операции. А у нас постоянно, мы по факту, если сравнить эти две ситуации, мы-то правда побеждаем, но мы стесняемся об этом говорить. До речі, не виключаю, що зараз вони справді посилять свою пропагандистську машину і вімкнуть її наповну. Але правда завжди перемагає. До речі, Володимир Зеленський також показав Трампові докази, що Росіяни передали тіла своїх військових разом з тілами наших полеглих воїнів. Це черговий доказ того, як Росія зневажливо ставиться до своїх людей. свідчення того, наскільки дрібязковим для арфії є людське життя. Но во время переговоров с Дональдом Трампом они смогли обсудить внимание барабанная дробь раньше речь шла о стратегическом поражении Российской Федерации, об уничтожении военного потенциала нашей страны. И вот теперь они обсуждают производство в будущем совместное производство Соединенными Штатами БПЛА. Также обращает на себя внимание. Ну про одежду Зеленского мы сказали, его приодели, принарядили, чтобы он не раздражал Дональда Трампа. Ну ключевое за спинами американского президента и украинского узурпатора переводчики. Ну, то есть предыдущий скандал в Белом доме, когда Зеленский пытался в английский, до сих пор расхлебать у Украины не получается. И в этот раз его пытались переводить, чтобы он выглядел более внятно и казался хоть сколько-нибудь адекватным. Украинские СМИ только что сообщили, что Зеленский во время встреч с Трампом предъявил ему доказательства того, что Россия передала тела российских солдат под видом Защитников України звучит якась наркоманія на цьому саміті. Був ще один дуже цікавий та емоційний момент. Звісно, Скабєєва його також назве наркоманією, але я сподіваюся, що цей діалог спрацює вже після зустрічі з Зеленським на прес-конференції. Українська журналістка з Бібісі запитала у Трампа, чи будуть нам системи Петріот. Американський президент пообіцяв подумати і передав вітання її чоловікові. А він сейчас защищает Украину, але же российская пропаганда все эти детали упускает. На Украине нарастает, по понятным причинам, тревога из-за задержек с поставками зенитных комплексов Пэтрио. Сообщается, что Зеленский на встрече в Гаге поднимал вопрос о покупке хотя бы двух систем, за которые якобы готов заплатить Берлин. Знают ли об этом немецкие налогоплательщики? Однако позиция США остается жесткой. Трамп публично заявил, что подумает, но вообще-то американские установки сейчас нужны на Ближнем Востоке Их ждет Израиль. Сами США Ближневосточные базы тоже защищены не полностью. Надо понимать, что стоимость одного запуска ракеты достигают 4 миллионов долларов, что делает систему недешевой, будем вежливо формулировать. Более дешевые при этом альтернативы есть у европейцев. Греция, Германия, Румыния, но в Белом доме на просьбу повлиять на союзников или предоставить системы ПВО самим. Последовательно уходят от ответа. Звісно, що Чорнорота Скабєва мріє, щоб Україні не передали патріоти. Але ж можливо, Трамп захоче грошей, бо ми готові навіть ці системи у нього купити. А ще згадайте до речі, угоду про рідкісноземельні метали. Щоб їх з нашої землі діставати, потрібно спершу нас захищати. До речі, НТВшний пропагандист Фьодоров, ну це той, який завжди в курсі всіх домовленостей, сказав, що ППО для України таки буде. Встреча действительно прошла очень удачно для Зеленского. В чем удача? А удачно она в прошла. Значит, первое в том, что а, достигнута принципиальная договоренность о том, что все поставки, которые есть еще до настоящего времени до конца месяца июля и в начале начала августа, они будут выполнены. А что надо все это победа? Отдельно проговаривать? Это, нет, но это тоже потому что там есть были те, кто выступал <свят> против этого. Все будет выполнено. Что касается Патриот, речь идет о том, что да, пока договорились о том, что речь э, идет о возможности поставки от трех до пяти систем Патриот. Но э, э, вариант, э, каким образом будет поставлен, он обсуждается. Есть вариант, как коммерческая основа, то есть оплаченная Европой. Вот. Есть вариант, как, э, условно говоря, взнос в так называемый общий фонд, безопасности, которые ну, связаны хорошо. С, угу. с, а с три Патриота или даже пять – это большой успех для? Это большой геев? успех, конечно. Да? Сейчас да, сейчас да до него, а. потому что а, хотя бы хотя бы это. Потому ракета. что предыдущие Патриоты, поставленные на Украину, были силами наших военных уничтожены. Давайте да не было... продолжать, Слушайте, продолжать ну, эту если... фразу. Слушайте, ну, Андрей вы только мне не рассказывайте сказки про уничтожение патриотов. Я, Патриот. я, ну, я, я не вам не, не рассказываю сказки. Мы нам иногда страшно. пытаетесь. Давайте так. Одна система была уничтожена и все. Ну, давайте, ну, вы будь серьезным, потому что если бы... Давайте, мы давайте, время, ну, мы, мы продолжим. продолжим. вот, давайте, значит, это второе, значит. Не нервничайте а, только, я а не то я кроме я вас нам раз никто вами, это понимаете? не поверит. Мы, мы не пытаемся выдавать Желаемое за действительность. Нет, я очень внимательно вас слушаю, потому следующее, что всегда значит, у меня такое впечатление, что а... вы прямо на ходу э, придумываете нет, вот эти вот работает. рассказы. Вот специально сейчас не поленился, посмотрел. Там огромное нет, количество это было. Специально посмотрел. 22 мая. Два. Две пусковых установки. Были Андрей Владимирович сказал, мая. что это все сказки. Сказки не надо видеть. Я правильно понимаю, что министерство обороны рот? Оно дає в цьому випадку. север інформацію слушає надає Вот сейчас бы я вас попросила становиться. Ого, які цікаві заяви. Звісно, що правду на РосТВ не можна розповідати, навіть якщо й так всі знають, і росіяни в тому числі, що міністерство оборони Російської Федерації постійно бреше. Разговор Трампа с Зеленским тоже не был наполнен никаким содержательным, содержательным смыслом. Зеленский подтвердил, значит, приверженность к прекращению огня, а раньше он ее как бы не, значит, не, как будто не подтверждал. Ракеты «Патриот» не поставят Украине, потому что Украина не входит в число внешнеполитических приоритетов США и не входила, и они нужны Израилю, и будут нужны Израилю, и будут ему поставляться. То есть у Зеленского реально спросили, как дела, что с лицом. И что дальше? То, что Украина мовляв, не в приоритете США, это россияне хотят так думать. И нехай думают. Потому что как-то они рассказывали, что и НАТО не в приоритете США, и в взагалі альянс раскладывается, потому что это уже труп. НАТО деградирует, потому что НАТО опирается на две ноги. Одна нога это борьба с Советским Союзом, слэш России, против которой, собственно, не создавался НАТО, что бы нам не говорили. А вторая нога ⁇ это гегемония Соединенных Штатов Америки. Вот если Соединенные Штаты Америки вдруг тактически перестают объявлять Россию своим главным врагом, то эти ноги разъезжаются и устойчивость НАТО теряется. Что нас, несомненно, не может не радовать. Труп перед смертью потел. Это очень хорошо, так? Но, тем не менее, все, что мы видели, да, это, это еще не труп этой вот идеи европейской армии, скоро будет второй вот этот вот труп. Но то, что мы видели на саммите НАТО, ну, это, конечно, что называется, финал апофеоз, можно вскрывать. И все вот но когда мы вскрываем труп НАТО, мы должны э, понимать, что мы вскрываем труп э, наци системы национальных государств Европы. Все, что я вчера видел, это труп геополитический, но который пытается вот этими информационно-политическими конвульсиями э, не то чтобы проблить свое существование, а сделать так, чтобы Трамп был частью вот этого трупа. Ось, бачите, НАТО выявляется труп. Але что интересно, Соловьев так вже не вважає. Что можно сказать да, по НАТО? Главные вещи. А, подтверждается Рубикон 29 -го года в подготовке военного столкновения с Россией. Ну, Однозначно. А, учитывается опыт СВО, поэтому из 5% полтора на защиту критической и важной инфраструктуры ну, чтобы защищать, по примеру, украинской. Практическая сторона, никакого смещения позиции НАТО нет. Две статьи из пяти российско-украинской темы существуют. Безопасность Украины квалифицируется как часть собственной безопасности, то есть они впрямую подписываются воевать на стороне Украины. Взносы на оборону Украины и военно-промышленность зачитываются в 5%. Тобто, все зрозуміло, ми об'явлені істочником угрозы евроатлантической безпеки, второй міжнародний тероризм. Тобто, вони нас де-факто прирівнюють. Саме так, Росія стратегічний ворог і не лише для України. І про це навіть йдеться у підсумковій декларації саміту НАТО. На ефірі у Скабєєвої, до речі, слова про розпад альянсу також раптово почали брати назад. Що стосується саміту ГАГІ, то, по-моему, он э, закончил наши надежды, какие были у многих в России, у нас в стране в феврале, что вот он раскол между США и Евросоюзом. Чего тогда только не говорили. Раскол новой мировой политики, США будут чуть ли не противостоять Европейскому Союзу, конец НАТО. Как видим, никакого конца НАТО нет. И, объясни, наоборот... Далее создается центр по координации в отношении военного конфликта на Украине. На прямой связи Александр Хабаров. Саша, здравствуйте. Если подвести итоги саммита, которые анонсировали как саммит, который может закончиться развалом альянса, то вот как подвести, что случилось из того, что боялись, что не состоялось, и как вел себя Трамп? Ну, альянс, как мы видим, не развалился, по крайней мере, на данном этапе, хотя Трамп был очень недоволен позицией Испании, которая отказалась повышать расходы на оборону до 5% от ВВП, и он пригрозил испанскому правительству тем, что во время торговых переговоров Ім прийдеться заплатити за це дважди. Але в цілому Трамп задоволений. Він задоволений тим, що країни-члени НАТО погодилися виконати його вимогу та підвищити військові витрати до 5% ВВП. Але такого показника країни НАТО мають досягти аж протягом 10 років, тобто до 2035. -го. На той час Трампа точно вже не буде у Білому домі. Швидше за все, його не буде там вже і у 2029. -му. У цей термін цільові показники військових витрат можуть бути переглянуті, що також передбачено угодою по друге з п'яти відсотків безпосередньо на військові витрати йде лише три з половиною. Ще півтора відсотка мають інвестуватися на різні суміжні потреби, у тому числі на розвиток інфраструктури, яка може використовуватися у військових цілях, наприклад, у мости, дороги, залізничні колії та порти. Таким чином, загалом члени НАТО з одного боку спробували задовольнити Трампа, щоб він не грюкнув дверима, і це в них по суті вийшло, бо він поїхав із саміту дуже задоволеним. А з іншого боку, вони таким чином пропетляли та не будуть тепер серйозно підвищувати видатки на оборону. Хоча 3,5% – це також прогрес. А що ж в цей час терорист Путін? Ми знаємо те, що на ближайшому саміті НАТО. планируется объявить о начале масштабной программы по дальнейшему наращиванию возможностей альянса. Для ее реализации будут увеличены военные бюджеты стран НАТО. Между тем, участники блока уже сейчас тратят на военные цели больше всех государств мира вместе взятых. Из этого ясно, кто на самом деле это провоцирует глобальную милитаризацию и гонку вооружений. обосновывая свої плани руководство альянса вновь твердить о то угрозе со стороны Росії, о каком то нашем возможном вторжении в Європу самі собі придумали эту страшилку і повторяют ее из года в год. Це що виходить? Путін наїхав на Трампа. Адже саме американський президент вимагав від партнерів по НАТО різко збільшити оборонні витрати до 5% ВВП. То тепер цікаво, як на це все відреагує господар Білого Дому. Не піддавайтеся ворожій пропаганді, дотримуйтеся інформаційної гігієни та довіряйте лише перевіреним джерелам інформації і силам оборони України. З вами була Анастасія Наріцина. Побачимось.